Мы на входе в традиционный балийский двор, в котором расположены все здания по балийскому фэншую. И это стандарт для всех, для бедных, среднего класса и богатых. Поэтому сейчас мы вам покажем, как все здесь расположено. На входе во двор стоят две клетки с петухами. Почему они здесь стоят? Потому что каждый уважающий себя мужчина на Бали имеет бойцовских петухов. И это как для наших мужчин одновременно рыбалка и футбол. Эти петухи специально выращиваются и содержатся в клетках, кормятся самой отборной едой. И когда они достигают определенного возраста, для них устраивают тренировки. Каждые 10 дней их выводят на определенные бои с другими петухами, как предварительная тренировка. Но у них есть праздник. Здесь на Бали есть праздник, на котором каждый мужчина должен выставить петуха от своего двора. На эти бои нам, европейцам, могут показаться слишком жестокими, потому что каждому петуху надевают железную шкуру, смазанную снотворным, для того, чтобы тот петух, который получил ранение, просто потерял силы, но не умер совсем. И каждый мужчина, петух которого стает чемпионом, является таким гордостью своего села или дома, семьи. Вот петуха, который выиграл, они везут в дом и приготовят для суп. И это вкус суп петуха вкуснее, чем обычная петуха. Потому что эта петуха кормили специальную еду. Дома на Бали балийцы никогда не продают, потому что это является у них родовым поместьем. И дом передается просто по наследству. И каждое поколение должно поддерживать состояние этого дома, потому что это их земля, это их род. В первую очередь, когда покупается новая земля, на этой земле строится храм. Храм, который балийцы отождествляют как основа, как начало всего своего родового поместья. И он строится в первую очередь для того, чтобы в дальнейших делах просто боги помогали им. Мы в семейном храме. Все алтари, расположенные строго по балийскому фэншую, который на индонезийском языке звучит Аста косала косали. И сейчас мы вам расскажем, как по очереди, что значит каждый алтарь. Север на Бали это считается чистым местом, юг это не чистое место, потому что на Бали на севере находится гора и на юге море или океан. Поэтому балийский храм они строят Падмасана, это на севере-востоке, самое чистое место. Первый алтарь это называется такшу, это как аура. И дальше это называется пeliangan, это называется gedong и pelinggi Meru Tumpang 2. Самый главный называется Падмасана, это значит стул для Бога. Это называется Pengelura, который охраняет это дом или храм. Это называется Сангха Кемулан. По существу три главных бога: Брахма, Шива, Вишну. Это называется Сангха Кемулан тоже для предков. Вот это тоже алтарь для приношения во время церемонии в этом храме. Это семейный храм уже считается священным местом, поэтому нельзя голить каждый день, они с юбками. Они поменяют только во время церемонии в этом храме. В храм есть вход с западной стороны и выход на юг. Традиционное балийское приветствие выглядит вот так.
виде сложенных ладоней на уровне сердца. А все двери, ворота, въезды в населенные пункты оформлены в виде раздвинутых ладоней, что означает, что здесь вас ждут с открытой душой. На востоке двора находится беседка для всех семейных церемоний. Дни рождения, свадьбы и похороны – все семья отмечает в этой беседке. На северо-востоке находится храм, на севере – спальня родителей, потому что север – это самое чистое место, основа, начало. На западе – спальня для более младшего поколения, а здесь – для самых молодых. Крыши всех жилых помещений увенчаны свастикой. Свастика в индуизме – символ гармонии, баланса человека и богов, человека, духов, человека, природы и человека с другими людьми. И обратите внимание, свастики нету на хозяйственных помещениях, которые находятся на южной стороне. Сарай и кухня с туалетом. И именно потому, что балийцы считают южную сторону грязной стороной, они не живут на юге острова, они живут в центре и на севере. А южные земли отданы под отели для туристов.